Всем привет, ребята, вы на канале Максим Гимнасточка. Я сегодня покажу челлендж, который не заметили игроки в новом обновлении 4.0.2. Погнали уже смотреть. Первая вещь, что добавили света на вот этот байк. Да. Вот. Можно выпустить какой угодно. Для этого ничего. Отсюда добавили до света. И вторая вещь, которую я даже в те игроки не заметили, по-моему, похоже, вот это. Ролики по ссылке и по обнову я не заметил этих разноцветных драконов. И еще в этом обновлении пофиксили. Вот это. Да, пофиксили белые эти. А размытые костюмчики. Кошка. А размытку так и не пофиксили, да. Размытку не пофиксили. И еще одна вещь, которую не заметили. Это не сляпы. Вот эти усы были одного человеку. Ну, я не знаю. А еще вот этого чувака, вот этих чуваков убивали в обнове 4.0.1. Да. Вот это вернули. И еще одна незамеченная вещь. Чикен Ган вылетел. Ладно. Еще одна вещь. А вот этой карте очень жутко посрочку. Значит, на вот этой карте, на карте Пиратский Исланд есть. Забуди писачки. Да, ну, я думаю, вы уже смотрели об нового. Я забуди писачки. Так. Летим. Вот даже есть, наверное. Уй! Блин. Ладно. Так. Вон магазинчик. Нам надо подключать обязанные истребители туда. Вот. И... Да, здесь будет вот такая посылка. Эту вещь вообще не заметили. Извините. Еще одна вещь, которую не заметили, это бункер. На этой карте есть бункер. Я не знаю, где он находится. Он находится. Головой. Зачем мне? Не хочу. Ой. Так. Где это бункер? Ладно, это вечер. Не то эмоции. Дэна и Зу. А если вы раскачали этого, вот, по ссылочкам. Все. Ну ладно. Ладно. Следующая вещь, которую никто не заметил, это ПВП. Да. Смотри, что. А захват врага добавили, а закладки бомби не добавили. Надо. И чудо никому не замеченная вещь.
это. Так. Нет. Нет. Ладно. Так. Велик ничего там. Вылезет. Здесь тоже. Короче, на какой-то процент есть. Это? А это уже давно были. Где-то. Так. Ну, смотрите. Отчима. Отчима самолет. Смотрите. Вот. Начальника начинать. Когда-то убивали вот этого снеговика, но потом его вернули. Я сейчас смеялся. Это и с совместным дядей, и с совместным продавцом тоже было так же. Но и совместным долбовиком так же было. Да, это были замечательные вещи. Ну и чё? Никому замечательные вещи, ну котик, ну по-моему, вот этого на него, да, это или я просто не помню. Но день не было, или этого не было. Ладно, вот эти цветные котики были. А что никому не замечательная вещь? Вот. Когда я снимал даже видео по пусаке, я это даже не заметил. Вот эти глаза Хэги. Да. Да. Что? Стать в дуэли, вот эти очки, когда надеваешь, их просто нет. Ну, Сэндермен. Кстати, некоторые очки убывали. Да, убывали одни очки, и это тоже незамеченная вещь. Ну а так, всем пока. Если что, это будет очень... Если вам понравилось видео, давайте наберем 100 лайков, и тогда я выпущу новую рубрику по этой теме, по обнову и по удаленным вечерам. И если выйдет обнова, я обязательно, да, обязательно сниму это. По эту обнову, да, если выйдет, да. Ладно. Просто наберите 100 лайков, я сниму новое видео. Хорошо? Что